Шановні пані та панове, я дуже рада почати прес-конференцію «Транскордонний парламент. Ну, буквально два слова з боку нашого українського партнера Міжнародної асоціації інституцій регіонального розвитку, про даний проєкт. Лідером і ініціатором цієї ідеї є Святослав Густяк. Святослав є директором Агенції регіонального розвитку Полонини. І а, даний проект ми реалізовуємо разом з ним, і ми дуже пишаємось тим, що саме в рамках а, Транскордонного парламенту а, ми можемо створювати форуми. Ми можемо здійснювати такий потужний інформаційний обмін, і а, ми залучили а, наших сусідів: Словаччина, Угорщина, Румунія і а, два регіони з України Івано-Франківська область і Закарпатська область. І можемо сказати, що ми готові подати, представити конкурентно спроможний інформаційно-комунікаційний інструмент, який дуже корисний буде і для журналістів перш за все, тому що це є інформація, це є забезпечення перекладу автоматичного, це є економія часу, економія ресурсів, і можливості оцінити ту чи іншу ініціативу або задати питання. На авиации, не на кордоны. Что, что CBC парламент значит? CBC парламент это есть программная аппликация, это инструмент, программная который, который, этот инструмент создавается с двух частей. Первая часть есть программная аппликация, и вторая часть есть технические оборудования, техническое обеспечение этой системы. Ну а потом еще одна часть есть, это использовать этой системы. То значит, вы, наверное, встретились своим, в своей жизни с Facebook, Twitter и так далее. Это социальные сети. Эта система CBC Parliament, это не социальная сеть, это рабочая сеть то значит, она имеет какие-нибудь преимущества, которые не находятся в, э, в социальных сетях. Э, системе, в, эта система э, для пользователя, она э, есть подготовлена так, что имеет базу данных. Эту базу данных наполняет пользователя. samo sa boj eti et, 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 tam pravila, ktoré je nadal vopĺňať tú bazu daných, po ktorej je nadal vopĺňať tú bazu daných. Potom je tu nám Eta et, systéma для использователей и, и возможно, вас, э, для коммуникации. Это значит, такие системы, как Facebook и так далее, они имеют э, тоже коммуникационную часть. Э, то, что касается, есть так, что она и ориентирована на э, рабочую часть, то значит там находятся информации, которые нужны для людей, которые занимаются, например, проектами, то значит найти себе партнера, найти э, данные, которые интересуют, э, найти там э, инструменты для, э, для э, того, чтобы эти, э, э, эту работу, которая работает, чтобы имел э, эффективное, чтобы была эта работа эффективная. То значит, каждая может туда как любый, э, любой любой с другим пользователем из группы пользователей работать над совместной темой. И к тому он имеет несколько несколько э, возможностей, э, структуру, как я говорил, этой базы данных. Потом он там имеет возможность оценивать эти инициативы потом может делать опытования, квэшчены, дискуссию вести и и что-то я должен дать на английский язык <laughs> можно сделать еще голосование голосование, так, но э, так, то значит эти инструменты э, в этих социальных сетях в принципе можем сказать что kakýmnibuď obrázom možno, možnosť to zdieľať, no ne tak ekonomične, ne tak profesionálne, ako je to systéme. Tu, čo je to systéme nachodí a druhé systéma nenachodí sa, je to je uh, systéma uh, uh, voting, systéma hlasovania, pomôžte, po, ktorej vy môžete o, o, o danom probléme решать, каким образом будете принимать решение данной, данной данного проблема. Тут есть голосование по принципе как парламент, то значит вы, группа людей, вы не, не, надо вам быть вместе, вы через эту, систему, проголосуете, выберете с кандидатов, выбираете, которые и даете им голоса и потом сама система, она делает э, список, кто, кого, кого, выбрали. Потом вторая возможность есть как нормальные выборы, и референдум тут есть возможность, и третья, и дальше часть есть э, делать ту э, оценивать, как как-нибудь использовать его как компетиция, то есть как соревнование соревнования, как соревнования. Но, чтобы я очень много не говорил, эта система есть интуитивная. То значит, что так таким образом клик, клик, клик и вы получаете результаты и вы видите, если для этого, ну, и вы увидите на основе этих результатов, потом поступаете дальше, шаг и так дальше. Что касается так, основных преимуществ, то есть использовать эта система окончается в месяце сентябре и до сих пор в этой системе находится использователя 580, так, использовать они разных категорий. Одна, одна, группа использователей есть такие, которые только смотрят информации, что находится, потому что эта система, она показывает информации. Вторая, система, вторая группа использователей есть таких, которые только только смотреть названия, какие, например, инициативы, какие проекты и так далее, и они не идут внутрь этих проектов. А третья группа, группа и есть, которая имеет все преимущества, и они используют это, полностью используют, используют эту систему. То значит, takých, ktoré polnosťou ispolzujú systému, je yes, 532, ktoré toľko logistického ispolzujú, to je 188, i takých, ktoré toľko berú informácií, je 104 620 ispolzovať. To znači, očen už vidieť, je kada ona ešte, kak eh, principiálno ona už už je, ale aká projektu je, čiže niekoľko deň nej i už je toľko i to ja doma ju. Što ľa a vás bude to interesnou i tu si môžete vidieť konkrétno, skoľko sa čas, napr. Работает, работает три человека. Кроме меня там есть один венгер и один румун, который моментально работает на этой системе. Для вас, как журналистов, есть очень хорошая там информация. Тут видите tu nachodiať sa informácie, konkrétne sečas z gazety, ktoré v Stakčine, i tu vidíte, što tam, kakie novosti i tak Ili äh, tu je gazeta äh, Podvieradské äh, novin, je gazeta rajonná, äh, äh, rajonov Snina, Humenné medzilaborce, И тут вы можете видеть информации беспрецедентно. Тут есть телевизия, земплин телевидения, земплин. И вы выбираете, который, что хотите сделать. Но э, я уже говорил, уж очень много эта система, очень великая система. Я, как я говорил, это есть э, инте, э, интерактивное и интуитивное. Это значит, как, когда вы работаете с Фейсбуком и так далее, с другими системами, то, наверное, очень легко, очень легко использовать эту систему. Э -э и ту можете решать эти проблемы без того, чтобы вы были должны встретиться, потому что решаете тут, здесь ведете дискуссию и все что бы я хотел на конце. Когда есть у вас журналиста, есть у вас, есть у вас, э, чтобы вы хотели включиться в эту систему, так можете, но в принципе и то, что э, за эти информации должен нести ответственность, что не, будет, то значит один конкретно шеф-редактор должен зарегистрировать в эту систему, и ваши информации будут видеть во весь мир, потому что интернет есть, находится в весь мир, кто использует эту систему, будет находить, будет это видеть. То значит, пока система работает на этом принципе, что каждый каждый регион, который есть в этом системе, имеет своего администратора. Для Закарпатья администратор есть Наталья Носа. То значит, пока у вас будет это желание, чтобы вы хотели, как ваша газета и так далее, быть и в том с этой системе, то пожалуйста обратитесь на Наталью Носу, и мы будем решать это ваше, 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 э, ваше желание.